Но это какая-то жесть. Дождь не прекращается целый день. Уже больше четырех, уже пятый час. Я не знаю, палатка мокрая. Оставаться тут на территории полицейского участка. Вроде бы и не прогоняют, но как-то не по себе. Короче, задолбался я ждать, когда этот дождь закончится. Собрал мокрую палатку, засунул в пакет. И только я это сделал, как этот дождь курва закончился сегодня я намерен найти нормальный

Последние мои списки выглядят таким образом: монастырь, полиция, офис. Перед этим меня очень хорошо накормили мигрельскими блюдами. Меня вообще в Грузии хорошо обычно кормили. В этот раз так вообще очень много. Еще пробовал, еще пробовал их местную сливовую водку. Говорили, а что ты там в Сванетии пил? Рахи? Рахи это самогон из э, дикой груши он где-то около 30 градусов, да то фигня, вот наша сливовая водка, сливовый самогон, вот это вот нормально, но я выпил 62 градуса, охренеть. Но в этот раз ребята меня не заставляли много пить, я так чуть попробовал и все нормально. Поэтому я почти трезвый, но наелся очень-очень-очень-очень-очень. Короче, очень хорошо покушал и офис шикарная вписка. Купил местную сим-карту. Стоит всего 2 вара. В Украину звонить 20 тетри. Позвонил бабушке. Подвозили меня ребята, и у них там в машине была куча освежителей воздуха всяких. Ну я вылез, все нормально, стою и смотрю. Короче, прицепилась вот эта вот фигня мне на рюкзак. И я не заметил, как она вот так вот... Короче, спер я у ребят вот эту вот фигню. Нехорошо как-то получилось. Махал им махал, но они уже не видели. Вчера ничего интересного не происходило, я доехал до Зестафони. Такое впечатление, что в этом городе забыли построить центр. Весь город напоминает пригород самого себя. Центром считается ЖД вокзал. Я спросил у местных, есть ли у них какая-нибудь центральная площадь. Они говорят, да, есть. Кутаиси. Короче, снова поставил палатку под отделением полиции, снова ждал, пока дождь закончится. На этот раз дождался. Короче, все, я еду в кахете. Как я говорил вчера, я собирался в Кахете и хотел проскочить в Тбилиси по-быстрому, но не получилось. Вот в Тбилиси. И, честно говоря, я этому очень рад. Остановил машину вчера уже вечером, уже темно было. Двое было братьев, Георгий и Звиад. И один из них, Звиад, говорит, а что ты в палатке будешь ночевать, у меня тут дача неподалеку, вот, где-то вот там вот. Поехали мы на эту дачу, но так как дожди были перед этим, то там всю дорогу размыло, мы застряли совсем. И он говорит, ой, да ну и эту дачу, поехали ко мне домой. И в общем я приехал к нему домой, он привез меня, накормил меня, я там помылся, постирал вещи, что очень значительный факт между прочим. И теперь уже чистый, наеденный, довольный, еду в кахете. Я в Сигнаге. Тут открывается просто охренительный вид на Алазанскую долину. Кстати, вина с названием Алазанская долина выпускается намного больше, чем может дать эта самая долина. Познакомился тут с двумя голландцами из Роттердама. Мило пообщались с ними, обсудили прошлогодний матч за Рифи и Норда. Оказывается, они тоже там были, как и я. Они что-то слишком проникли с местными традициями и зачем-то угостили меня пивом. Гранаты уже полноценные. Причем я не рву их у кого-то в огороде. Они растут дикие. Вчера только приехал в Агадехи и сразу попал на местную грузинскую международную даже гулянку. Я просто проходил мимо, и меня в буквальном смысле туда затянули. Это, наверное, возможно только в Грузии. Переночевал в палатке в бесплатном кемпинге. Ну, в смысле, снова в отделении полиции. Сейчас пришел, тут есть крутейший заповедник. Горы, реки, водопады, озеро. Но, блин, опять погода. Дождь только чуть-чуть успокоился сейчас, а так все мокро, все грязно. И мои кеды не пережили перехода по Сванете, и поэтому я не могу идти туда и рисковать. Да и нет никакого удовольствия по этой грязи ходить. Я пришел в туристический центр, и вежливый персонал мне хотя бы показал видео об этом заповеднике, так что я уже видел этот заповедник. Да, засиделся я в Турции, надо было приезжать раньше, хотя бы недели на три. Мир тесен. Только что встретил японца, с которым познакомились с Ванете, совсем на другой части Грузии. И вот он здесь. Грузинская автобусная остановка. Комфорт на высшем уровне. Только подумал, что я сегодня не пил никакого вина и ничего алкогольного, как встретил вчерашних поляков, и мы пошли на бесплатную дегустацию вина. Написано ⁇ Я люблю кахети ⁇ круто, я уже умею читать по-грузински. Ночлег в Кварели был найден точно так же, как и в Кутаисе. Я ходил по городу, и местный житель пригласил меня в гости. Георгий, именно так его зовут, как настоящий кахетинец, имеет хорошие такие запасы вина. Как уже готовое, так и в бочках, в больших под землей. И молодое вино, и там и чача у него бродит. Вино с опирави, кстати, отличное у него, отличнейшее. К сожалению, он плохо говорит по-русски, но некоторые его друзья вполне даже неплохо разговаривают. Я познакомился со всей улицей, ходил в гости ко всем, ходили по городу и даже ездили на машине, жарили шашлыки. Кстати, процесс приготовления шашлыков тут намного отличается от нашего. Мясо предварительно не замачивают, а нанизывают прямо свежее, еще тепленького барашка.

И за три недели в Грузии я выпил больше, чем за три предыдущих года. Да. Пробыл я у него два дня, и вот сейчас двигаюсь в Тылаве, в центр Кахети. Сегодня с утра мы собирались пойти за съедобными каштанами, это туда, в горы, километров пять отсюда. Но погода, несмотря на то, что сейчас светит солнце, ночью шел дождь, и вообще погода такая переменчивая. В общем, погода портит все мои планы.